привет. Возвращаемся в Москву, в Сочи. Вот, и общий заключительный обзор по поездке. Значит, во-первых, сколько это может стоить отдых в поездке. Ну вот, за двухэтажный поезд, который мы ездили, вот, купе на 4 человек, 2 детей, 2 взрослых, туда-обратно. Получается, у нас вышло 37 300 рублей. Билеты бронировали заранее на отдых. Сам отель у нас вроде бы шел по классу люкс. Вот, ролик будет выложен с самого обзора отеля изнутри. Как мы жили, это 2 комнаты отдельные, то есть одна взрослая двуспальная кровать и детская, как бы они на огромном большом диване в другой комнате. Вот, но это в ролике будет все видно. Вот он нам обошелся со скидкой 33 250 рублей. То есть, как понимаете, уже 70 тысяч стоит только сама поездка. Отдых и поездка. Сколько денег мы потратили. В общем, в принципе, если ехать отдыхать и ни о чем не думать, просто отдыхать и кушать. Не покупать ни сувениров, ни каких-то там тряпок, ничего там, ни экскурсий, ни ездить. Можно, конечно, я думаю, вложиться там в очень маленькие деньги. Вот. Ну, мы, в общем-то, не то что сказать, себе ни в чем не отказывали, но, конечно, покупали всего всякого там сувениров, там и футболок, кепок с Олимпийскими играми там и так далее, и так далее, и так далее. В общем, все вот это вот, короче, до сегодняшнего момента, включая даже то, что мы едем, вот сейчас уже у нас затраты все вместе с поездкой, с отелем и с растратами на сегодняшний день составил 123 тысячи на 4. Соответственно, если на 70 тысяч поездка, то 50 с небольшим 53 тысячи потратили на закупки. Во-первых, в столовых кушать, в принципе, готовить можно самому. В Сочи, ну, по крайней мере, в Адлере очень много пятерочек и магнитов. Цены отличаются от московских. Вот, незначительно, но они отличаются. Ну, например, такое сравнение. Например, сникерс в пятерочке стоит в Москве где-то порядка 40 рублей. Вот, даже двойной 48 рублей, то здесь он стоит 70 рублей. Вот. Ну и, например, по йогурту мы тоже смотрели, вот там тоже разница в 10, вот, 15 рублей как минимум. Вот, а некоторые, ну, в общем, все подороже в любом случае. Даже Макдональдс, кстати, мы были, торговый центр Мандарин, кто знает, центральный Адлер, там много народу наверняка вы сходили. Мы зашли, там взяли немножко, чисто так посмотреть. Вот. И цены дороже, чем в Москве. Вот, теперь по шмотками вообще что такое. То есть, в принципе, например, магнитики от 20 рублей, там, даже от 15 есть. В среднем нормальный крупный магнит это примерно где-то 30 рублей, там 35, 50, это уж совсем кто-то жадничает, но это мало мне было. В основном там очень популярны продажи это слоников, мы уже поняли, у меня супруга стала коллекционировать даже слоников. Вот, причем от самых таких малюсеньких до просто гигантских. Вот. По вещам. Вещи, в принципе, достаточно качественные. Например, на мне футболка тоже, вот прям в Сочи там с этим сделано. В общем, всего таких накупали, кепки. Вот. Но есть места, где, да, судя по всему, привозят вещи из Турции. Очень качественные, просто качественные. Самое интересное, я даже в Москве подобного не видел, потому что они своеобразные, то есть они очень оригинальные сами по себе. Вот. И интересно было, то есть супруге очень понравилось, вот и мне понравилось, необычные вещи, скажем так, индивидуальные. По морю, вот, значит, что могу сказать, море, в принципе, ну, прохладное, скажем так, хотя они пишут 26 градусов, ну, у меня сомнений лично было, что там 26 градусов море было, в общем, оно было прохладное. По чистоте моря я фильм выложил, вот мне супруга показала, вот, наверное, вот так вот можно, чтобы вам было понятно, без русского, так сказать, цензора. Море грязное. То есть, если идут волнения, обязательно какие-то листья плавают. Но это все фигня, на самом деле. Если прошли дожди и реки там Зынта, там
еще там всякие Сол. речки. Соло, да, там они стекают, эта вся муть, это все ерунда, потому что через какое-то время откладывается. Но у нас-то дожди не были, мы вот за 10 дней, у нас последний день только пошел дождик небольшой, а самый последний день уезда, вот мы уезжали в 6 вечера, вот, но тем не менее он с утра лил, он, конечно, замутил воду капитально, но грязь там совсем другая. То есть, во-первых, очень много отравлений. То есть люди травятся просто из-за того, что в рот попадает вода. То есть детям категорически просто надо запрещать, вот, то, чтобы они воду пили. Вот, не то, что пили, это неправильно сказано, а чтобы вот рот на замке был. Там очень много кишечной палочки. Как мы поговорили с местными, там, с этим нам сказали, что ротавирус это нормальная вещь в этом море. Вот, поэтому отравление, вот мои дети, да, 3 дня полежали. Ну, Маргошка вот у нас 2 дня отошла. Вот, сын на 3-й день только отошел. Вот. Потом у нас сосед отравился шашлыком, скорую вызывали, отмыли его, так сказать, желудок. И вот, потом вот, перед отъездом опять скорая приезжала, потом супруга его, ну, в общем, поголовно, сразу могу сказать, готовые шашлыки не брать. Это вот рекомендация. Если вы подошли, вот шашлычок, он вам показывает, какой выбираете. Нет, скажите, пожарьте свежий, я подожду. Вот в таком духе, это лучше всего, потому что что они там у них и происходит. В общем, едете отдыхать в Сочи, ну, по крайней мере, в Адлер. Первое, что вы должны взять, это куча медикаментов. Значит, это у нас для профилактики уголь, вот, фистал, так сказать, для прочистки, интергели, это у нас, чтобы отравление. Вот. Но если совсем там живот болит и так далее, то лучше, конечно, смекту еще брать. В общем, это поголовно стабильно. Не знаю, почему об этом не пишут, но это во всех отелях поголовно. Вообще во всех. Вся проблема в море. Море грязное. И иногда там плавает, сложно объяснить. Напоминает что-то. Что-то. Да, что-то. Не буду произносить. Но, судя по всему, очистные все-таки каким-то образом спускаются в море. Это однозначно. И вот мы проходили, где фрегат, пляж фрегат, это пенсионат фрегат, там вообще я бы туда даже ноги мочить не зашел. По-моему, там вот что-то такое фекалийное явно плавало. Это просто заполонил. Там даже народ не купался, он просто чисто загорает. Так возле берега что-то кто-то полозит, там и все. Вот. Это, конечно, беда. Вообще, в целом, конечно, отдохнуть можно, но нам не очень понравилось.